Всем привет! Это канал Annie Nails. А вы уже пробовали гель-пластилин, при помощи которого можно лепить объемные дизайны, наращивать на гелевые типсы и верхние формы, а также крепить стразы и многое другое? Лично я пробую его впервые и хочу поделиться с вами своим опытом. Сделаем при помощи него осьминога на ногтях, а также покажу способ справиться и без него при помощи просто обычного геля. Но для начала приступим к наращиванию. В этот раз я наращиваю на гелевые типсы. Ими все-таки будет быстрее. Я взяла еще для того, чтобы сделать фон, просто молочную базу с блестками от Louis Philippe. И давайте начнем наращивание. Для начала нам нужно сделать маникюр. Я его уже сделала. Забавить ногтевую пластину, нанести бескислотный праймер, подождать какое-то время. Далее берем любую базу эластичную, наносим ее в тонкий слой, сушим где-то по 5 секунд каждый ноготок и далее уже сушим полное время всю ручку. Так вы сделаете намного быстрее и не потратите на это много времени. Наносите обязательно в тонкий слой, чтобы типса потом легла на ноготок хорошо. После того, как мы нанесли, можно примерить типсы. Можно сделать это было и до, но можно и сейчас. Примеряем для того, чтобы нам не ошибиться и сделать типсы более подходящие под ноготок. Они должны полностью одеваться на ноготок и закрывать точки роста. Это самое важное. Они должны быть ни больше, ни меньше. Далее наносим на типсу базу тонкий слой, приставляем к ноготочку и сушим 5 секунд под LED фонариком. LED фонарик подвешиваю на лампу для того, чтобы было удобно. Я включаю его заранее, наношу базу, прислоняю к ноготочку и быстренько подношу к LED фонарику. После того, как я сделаю на всех ноготках эти типсы, я уже сушу полное время в основной лампе. И тогда уже можно делать дальше следующие шаги. Перед тем, как нарастить ноготочки на гелевые типсы, конечно же, гелевые типсы нужно протереть обезжиривателем для того, чтобы они так лучше сцеплялись и не было никаких ворсинок на самих типсах. Далее я убрала липкий слой там, где он имеется, а именно там, где была база. И беру уже керамическую фрезу. Фреза у меня кукуруза, черные насечки, но это жесткая фреза. Ее нужно использовать, если вы уже хорошо владеете фрезами. Далее мы убираем лишнее, убираем ступеньку и также убираем снизу, если что-то имеется. Далее, для того, чтобы нам сделать хорошее наращивание и для того, чтобы все хорошо держалось и типсы не гнулись, я рекомендую вам очень хорошо пройтись именно пилкой, не пафиком, а именно пилкой. Нам нужно спилить какой-то слой. Во-первых, они станут ровные, а во-вторых, мы создадим шершавую поверхность. В-третьих, мы берем лишнюю толщину, а что грешат гелевые типсы, это вот лишней толщиной. И для того, чтобы наша огромная длина стояла хорошо и типсы не гнулись, нужно обязательно нанести любой гель. Если у вас цветной гель красивый есть, молочный, можно сразу же нанести именно цветной гель на ваши ноготочки. Так как у меня такого цвета нету, который я хочу именно в гелевом варианте, сначала я нанесла прозрачный гель, просушила полное время и уже приступаю далее к базе. Базы я уже выравниваю ноготок, делаю такое полупрозрачное покрытие, мне не обязательно покрывать их полностью. Помогаю себе тоненькой кисточкой и все сушу полное время. А вот теперь можно будет приступить к нашему интересному гелю. Гель и вправду интересный, я уже давно о нем знаю, многие уже, наверное, им пользовались, но в первый раз он у меня в руках. Он очень интересный, там, конечно же, очень мало его, как оказалось, но ничего, мне нужно его больше для крепления каких-то страз огромных таких, потому что я акригель сейчас не использую. Но вот им решила сделать объемный элемент. Нужно брать его лучше руками. Руки, конечно же, лучше смочить сначала в обезжиривателе. Если он прилипает к кисточке, кисточку тоже лучше смочить в обезжиривателе, или чтобы она была немного мокрая. Только так он не прилипает к шпательку, потому что кисточка силиконовая, она к ней все время прилипал этот гель, поэтому получилось так, что лучше руками. И, в общем, я создала форму. Я боялась сделать что-то большое, что-то очень объемное, хотя не бойтесь, можно
делать и объемное. Я посмотрела, что после 30 секунд просушки все просохло. Он не был, как я думала, что он будет у меня очень мягкий или резиновый, но он был жесткий, очень твердый и не проминался. Имел такую совсем чуть-чуть небольшую липкость, то есть не сильную. И я нанесла уже потом сверху гель для того, чтобы выровнять поверхность, потому что все равно он не получился супер ровный, так как я его выравнивала, и на нем остались вмятины. Поэтому все равно я наношу потом сверху гель, создаю как раз красивую форму. И решила я сделать его таким нежно-розовым, смешала топ и розовый оттенок и сделала красивый такой цвет полупрозрачный, чисто чтобы немножко иллюзию создавала. И далее я беру гель, которым я и выравнивала все, и смешала его с более розовым оттенком, то есть сделала более темный цвет, чем предыдущий. И сейчас я делаю вот такие вот кругляшочки и сушу сразу же, как только я сделала этот кругляшочек. Так он не потеряется, не расплывется. Но если у вас есть более такой густой гель, наверное, будет еще более удобно, потому что у меня на самом деле гель такой средней вязкости, он сразу начинает распределяться. Далее я смешала топ и еще такой же цвет, сделала еще более темный оттенок и нанесла точки сверху. Это мы создаем щупальце. Если честно, для того, чтобы создать еще более реалистичный дизайн, можно взять и сделать кругляшочки из этого же геля, который пластичный. Либо можно сделать из акригеля. И после того, как вы эти кругляшочки нанесете, сделать в них такие дырочки, в которых будет углубление. Тогда это будет еще более реалистично. Но я делаю дизайн быстрый. Быстрый дизайн, потому что клиенты не ждут, нам нужно все очень быстро. Да и у вас, по сути, смотрится это очень реалистично. Далее я показываю способ, как сделать это без этого геля, без объемного геля пластилина. Мы просто наносим капельку и выводим эту капельку на кончик. То есть мы делаем такие же щупальца, просто стараемся быстренько просушить, чтобы он не успел расплыться. Если вам не хватает объема, добавляйте еще объем и сушите. И делаем все то же самое, что делали с предыдущим щупальцем. Далее, после того, как мы это нанесли, мы должны покрыть все щупальца топом, и я еще добавила матовый топ на фон, так, чтобы их выделить. После того, как вы все сделали, обязательно наносите топ под ноготком, для того, чтобы наша кипса была там гладенькой и красивой. Это будет прям вообще супер, так что не забывайте это сделать. Далее, после этого, по сути, у нас все готово. Что я могу сказать по поводу вот этого объемного геля? Он удобен в работе, им круто будет что-то крепить сверху. Также он очень хорош именно вот в таких объемных элементах, потому что я бы долго выстраивала эти огромные щупальца. Допустим, на большом пальчике я делала достаточно объемные щупальца. И, естественно, для того, чтобы сделать это простым гелем, мне бы пришлось очень много наносить слоев. Конечно же, такой гель спасает, и можно сделать реально большие элементы, не боясь того, что они расплывутся по ноготку. Это очень удобно, тем более, когда вы не знаете, как клиент помещает ручку в лампу. Так что я вам его полностью рекомендую. А на этом все. Вот такой дизайн у нас получился. Если вам понравилось видео и идея, ставьте лайки, подписывайтесь на мой канал, ставьте колокольчики, чтобы не пропускать мои новые и полезные видео. А на этом все. Всем пока-пока.